Перед тем, как заварить чай, важно знать, как правильно это сделать, как правильно подготовить к этому воду. Учитывая то, что чай содержит много биологически активных веществ, которые разрушаются при термической обработке, не рекомендуется заваривать чай водой 100 градусов, а в среднем где-то 60-70 градусов. Да, биологически активные вещества чая вы таким образом сохраняете, но при такой температуре далеко не все бактерии, вирусы, либо грибы погибают в питьевой воде. И э, с чаем эти далеко нежелательные для организма компоненты попадают в ваш организм, могут нарушать работу пищеварительной системы как минимум, и весь организм все э, провоцирует любые заболевания как максимум. Поэтому прежде чем заварить чай на воде э, невысокой температуры, нужно воду оч очистить хотя бы от бактерий, вирусов, грибов, микромицетов, то есть от тех патологических сопутствующих веществ, которые могут сопутствовать воде и которые могут нарушить в конце концов действие этого чая. Для того, чтобы извлечь все биологически активные вещества, которые находятся в чайном листе, и чтобы они при этом не окислились, важно использовать не только низкую температуру, относительно низкую температуру для заварки чая, но и время заваривания. Оно должно быть небольшим, поэтому есть мнение, что не чай должен ходить за человеком, а человек должен идти к чаю. То есть приготовил, и выпил. Это напиток, который пьют свежеприготовленным. И вот короткое время обработки при невысокой температуре, оно тоже создает условия для сохранения активности патогенных бактерий или грибов в напитке и попадания их в организм человека. Больше того, биологически активные вещества, их экстракция в раствор зависит от PH, от PH воды, на которой заваривается этот напиток. И здесь имеет значение э, содержание алкалоидов вообще и кофеина в частности, которого значительно больше, чем в кофе. Если мы возьмем самый э, бедный кофеином э, сорт кофе, арабику, там всего полпроцента кофеина, а если мы возьмем самые такие насыщенные кофеином напитки, это индийский чай, китайский чай, то здесь кофеина значительно больше, раз в 10-11 до 5,5% содержания кофеина в чайном листе. И это очень серьезно, особенно для тех, у кого есть проблемы с сердечно-сосудистой системой. У людей с суистой дистонией, с депрессией, гипертоническая болезнь, атеросклероз сосудов, разные виды аритмии. Во всех этих случаях перебор с кофеином может вызвать негативные скажем так, изменения в состоянии здоровья. В лучшем случае это изменение артериального давления. При ВСД может давление даже и упасть. При гипертонической болезни может быть гипертонический криз. А если есть атеросклероз сосудов или миокардиодистрофия, то может доиграться до сердечной недостаточности, либо до инфаркта, либо инсульта. То есть, когда сосуды просто не выдержат такого удара. И в этом случае, если есть эти вышеперечисленные заболевания, нельзя заливать чай просто водой из-под крана. У вас должна быть вода обязательно щелочная заваривание на щелочной воде делает алкалоиды чая нерастворимыми, они выпадают в осадок, и такой напиток становится безопасным в этом случае, как и для людей, больных подагрой у которых э, кофеин может вызывать нарушения со стороны почек, боль в суставах. Детям такой чай будет более полезным, потому как кофеин не нарушает э, скажем так, э, развитие детского организма. Будет такой чай более полезен людям с э, обменно-дистрофическими заболеваниями суставов, с артрозами, остеохондроз позвоночника, особенно остеопороз. Когда жестко не хватает кальция, а кофеин нарушает, активацию витамина D3 в активную форму в почках и нарушает усвоение этого очень важного макроэлемента. Поэтому э, pH воды, на которой заваривается чай, имеет э, в одной из случаях важное значение, а в случаях проблем с сердцем, сосудами жизненно важное значение, потому что такой чай на длительное время повышает артериальное давление и создает э, условия для того, чтобы сердечно-сосудистая система ну, где-то дала сбой. Очень важно такой чай не использовать перед занятиями спортом. Когда физическая нагрузка вынуждает сердце работать в более интенсивном режиме, а исходно чай на 4-5 часов эту активность повышает. То есть частота сокращения сердца увеличивается. Нагрузка на сердце уже есть, потому что алкалоиды чая вызвали увеличение частоты сокращения сердца. И здесь привычная физическая нагрузка через чрезмерное увеличение частоты сердца может вызвать как э, срыв ритма и ритмию, так и миокардиодистрофию. Потому что при пульсе 130 и выше миокардиодистрофия, то есть дистрофия мышцы сердца, развивается более интенсивно, и человек, как бы тренируя свою сердечно-существенную систему, на самом деле ее разрушает. И создает условия для инвалидизации. Создает условия для того, чтобы э, сердце работало менее эффективно и сокращает себе продолжительность жизни. Потому что две трети смертей кардиологические. То есть если взять по статистике, то большинство людей погибает все-таки от проблем сердечно-сосудистой системы. Это инфаркты, инсульты, это сердечная недостаточность, это аритмии. Это те факторы, на которые влияют алкалоиды чая, особенно если чай заваривается на кислой воде. Если вы знаете, какая вода у вас используется для заваривания чая, то вы можете таким образом управлять своим состоянием здоровья. И не попадать на те неприятности, которые могут быть связаны с наиболее сильно действующими веществами в чае. Это алкалоиды. Чай содержит, конечно, и биофлавоноиды, содержит витамин С. И э, их излечение в напиток также происходит легко, если вода, которую используют для заварения чая, она не обладает излишней жесткостью. соли жесткости они нарушают переход в чай и биофлавоноидов, которые обладают сосудоукрепляющим, противораковым, противовоспалительным действием. И витамина С, который в союзе с биофлавоноидами улучшает проницаемость сосудов, оптимизирует обмен веществ, в какой-то степени усиливает тонус в организме и обеспечивает более высокую работоспособность. Но в том случае, если есть условия для перехода этих биологически активных веществ из чайного листа в напиток, к сожалению, чайный лист, он не, это не кулинарный шедевр, в сухом виде чая не используют, все-таки используют в виде напитка. И для того, чтобы этот напиток дал максимальную пользу и убрать те вещества, которые в данной ситуации или в данных условиях, или при данных заболеваниях не могли навредить, их можно отсечь, используя температурный режим извлечения используя PH воды, которая используется при приготовлении чая, используя правильное умягчение воды для того, чтобы напиток все-таки приносил больше пользу, а не вред.